Друзья, всем привет! Сегодня я вас знаете где прокачу? Я вас прокачу по Сяве. Есть такая деревня Сява. Шахунья, Вахтан, Сява. Короче говоря, сейчас еду. И у меня, короче, что-то застучало в моторе. Ой, я думал, короче, я вообще нахер с ума сойду. Ядрить твой корень, ну это что хоть будет-то такое? Почему мне так не везет-то, думаю, а? Это же просто капец какой-то. Короче, форсунка крякнула на третьем цилиндре. А я еще смотрю, давление в норме. Температура в норме. Так, вот честно говоря, я так-то все в норме, но я не знаю, куда ехать. Короче, форсунку, друзья, поменял на третьем цилиндре. У меня это... Да, крупная, Костя, крупная. Ну, что-то по рации говорят. Тут, знаете что, до завода-то, наверное, тут все с прями, прямая дорога. До комбината. Да. Так ведь на очередь, а сейчас на выгрузку. На выгрузку очередь, друзья. Уже сзади меня заехали. А, это тут все прямо, конечно. Вот мы с вами все, Сяву-то и проехали. Ну, короче говоря, друзья, форсунку поменял. И стука не стало. Ё-моё, я уж думал, ну все, капец, блин. Опять что-то, короче, какая-то беда. А, так сзади тебя еще одна машина. Так, КамАЗ там еще стоит. Такие вот дела, друзья. Ладно. Так, сейчас мне надо позвонить. Надо мне позвонить. Заправочка какая-то с левой стороны. Там выгружаются. Сейчас позвоню. И потом как-нибудь включусь, друзья. Так, в принципе, все нормально. Вроде бы все пучком. Короче, друзья, я не знаю. Бежит и бежит что-то. Я приехал на завод. Смотри, какая ерунда. Форсунку поменял. Из-под нее хлещет соляра. Я опять, короче, бля, весь смазан. Я опять, короче, херачил на 7 цилиндрах. Такое бывает. Так, короче, 5 секунд. Быстренько форсунку поменял. Все заработало. Почему-то она была ослаблена. Вот это, короче, не закручено. Все, сейчас работает нормально. Не троит, не пердит. Самое главное, не стучит. Я думал, ну все, короче, капец, блин. Думаю, все. А я, честно говоря, думал, не капец, я думал, пиздец. Картина Репина приплыла. 5 секунд, короче, форсунку поменял. Горает еще тут. Сейчас туда-сюда обстынет. А что получилось-то? Короче, ехал. Слушай, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бляха, что такое? Давление в норме, температура в норме. Думаю, блин, что сделалось? Короче говоря, поднял кабину, а у меня есть этот. В уши вставляется фонендоскоп специальный. Прослушал, блядь, нет, извиняюсь. На третьем цилиндре форсунка. Вот, ну все, заменил, короче. Заменил, друзья. Блин, хотел рейс без контента съездить, не получилось. Всем доброго утра. Ну что, диванные эксперты, зацените, сколько кубов, пишите в комментариях. Береза 5,20 длина. Если кто-то будет рулеткой мерить. Говорили, там нельзя постолько возить, не нагрузить столько березы в КамАЗ. Длина 5,20.
Ну, в зачет 5.20, так-то она 5.50. Ну, как думаете, диванные эксперты, сколько фанерки загружено? Это называется фанерный кряж. Можно столько загрузить в КамАЗ или нельзя столько загрузить в КамАЗ? Жду от вас комментарии. Всем доброго утра, друзья. Я, погрузился на Яранск фанеркой. Музычку выключим, послушаем меня чуть-чуть. Так, что касается вчерашней моей поездки. Вчера я ездил на Сяву. Ролик маленький, небольшой видели, да? Сразу же написали мне комментарий. Не помню, кто написал. Комментариев так-то немного, но все же. Комментарий был такой, что кто-то при ремонте головок плохо затянул форсунки. Друзья, немножечко внесу ясности. Привет, Володя. Форсунки сильно не тянутся. Если сильно тянуть форсунки на КамАЗе, да на любом автомобиле, если форсунки сильно затянуть, то лопнет головка. Это раз. Во-вторых, у меня не пробило кольцо под форсункой. Нет. У меня застучала именно форсунка. Именно, потому что я, когда ее снял, посмотрел впрыск. Впрыск-то есть, но он такой мелкий-мелкий. Вот. И помогла замена форсунки, друзья. Блин, машинку я подрезал немного. Ну, ничего, едет пустой. Иномарочка идет китайская. Китайская иномарка идет пустая. Вот, помогла, замена форсунки. Но форсунка была, почему-то она была у меня разобрана. Ну, не собранная, не затянутая. Не знаю почему. И я когда поехал, там оставалось доехать-то немного. И я чувствую, мотор-то работает ровно. Но с таким, знаете, как бы со странной какой-то вибрацией. Думаю, бляха, думаю, что, блин, за херня такая нездоровая у меня началась опять. Оказывается, форсунка-то не рабочая была. Там соляра вся на улицу херачила. Так что вот так вот, друзья. А сколько кубов, пишите в комментариях. Но если честно, я сам не знаю даже. Потому что я сейчас загрузился, а там мастера точкуют. Ну, точковку пересчитывают. Потому что эта фанерка, она идет через точковку, а не по обмеру. Так что вот. Ну, КамАЗу так нормально, тяжеловато. Нормально, как обычно. Обычное камазовское состояние. Черного дыма в рукав. Как бы мы едем тихонечко. Тихохонько, не торопясь. Всем доброго утра. Что-нибудь будет, поснимаю. Что-нибудь не будет, не поснимаю. Друзья, привет, на улице уже вечер. Вечерок. Приехал я на завод, привез такой вот балансик. Ну что, готовы узнать, сколько было загружено фанерного кряжа? Вот сейчас нагружено обмером, ну, куба я не знаю сколько тут. 32, наверное, намеряют. Это что касается баланса. Куба 32. Я еще точно не знаю. Может 32 и 1 где-нибудь так вот. Воз куда-то сдвинулся вперед. А фанерного кряжа, друзья, я сам немножечко подохренел, конечно. Фанеры по точковке было загружено 41,4 куба. Вот как-то так. Кто говорил, что нельзя в КамАЗ 40 кубов нагрузить? Можно. Можно, если постараться. Можно, если осторожно, да, друзья? Так что, как бы, смотрите, каждый тянет ношу по себе, чтобы не падать при ходьбе, да? А насчет того, что тяжело КамАЗу, не тяжело, разницы особо большой нет. Что вести, допустим, 38 кубов, что 41.
Ну или там даже 36-40. Особой разницы нет. Для подвески, конечно, ну как для подвески? Для ходовки, для рамы, для рессор. Это, конечно, тяжеловато. А так, ну, едет и едет, газует и газует. Так что вот, друзья, все. Приехал я, короче, вторым рейсом на завод. Снежок у нас пошел. Видите, вот пропаркивает снежок. Так что вот как-то так. Вроде, слава богу, все хорошо. Форсунка работает. Колеса крутятся, лавышка мутится. Чтобы лишнего, короче, не снимать. На прибавленном зуме так снимаю. Да, идет выгрузка. Выгрузка идет. Выгружает меня вот так вот Мазик. Ну, друзья, КамАЗ красивей. Ну, смотрите, это что? Это же КамАЗ. КамАЗ вообще, блин, намного красивее, чем МАЗ. Что это такое стоит? Ё-моё. О, вот это вещь. Эх, забыл включить эту панель-то в кабине. Вообще было бы суперский вид. Не, КамАЗ намного лучше смотрится. Кто бы что ни говорил. КамАЗ вообще силища богатырская. И смотрится красиво. И мощный. Почти. Но это не точно. Что-то я сегодня в обед чуть-чуть поспал. Сегодня утром проснулся рано. Прям, блин, что я... Половину шестого проснулся, сгонял КамАЗ на подогрев, поставил. Половину восьмого надо было быть уже на погрузке. Так что вот. Такие вот дела, друзья. КамАЗ же мощный, да, красивый, блин. Что там? Вольво, Скания, вот. Вот это вещь. Не тачка, а бомба. Представляете? На заводе в горе встал. Сейчас будем пятиться. Прицеп запер. О! Так бывает. Ё-моё. Так он бежит-то как быстро назад-то у меня. С горы-то вообще быстро бежит. Надо аварийку включить. Представляете, встал в горе. Прицеп запертый. Запер сразу же. Блин, разгоняется, разбегается быстро. Между штабелей бы еще угадать. Понимаете, в чем дело? Беда. Ну, это такое бывает, друзья. В жизни каждого. Бляха, немного не угадываю. А нет, в принципе-то угадываю. Плоховатенько, но угадываю. В жизни каждого водителя, нет, в жизни каждого шофера бывает такое, что он Мазик вперед проскочил. А я здесь с поворота вышел, понимаете, вы что? С поворота вышел и разгона никакого не набрал. Сейчас не будем запирать телегу. Ну или как все мне сказали, прицеп, да? Так, третью. Вот я здесь с поворотика-то вышел. И фикс намс. И вот в этом месте, друзья, встал, понимаете вы что? Зашлифовал, хоть и на блокировке. Так, завод не будем снимать. Хоть и на блокировке, а все равно шлифанул. Вот сейчас вот как поворачивать, у меня прицеп запертый. И на старуху бывает проруха, да? Как-то так.